Всем привет, дорогие друзья! Добро пожаловать во второй выпуск моего подкаста. С вашего позволения я буду так это называть. Как это выглядит со стороны, понятия не имею, поэтому будет подкастом, в общем-то. Вот. Решил я записать этот видос, точнее, что-то я решил записать под эффектом от прочитанного кусочка, да, кусочка произведения «Бойцовский клуб». Очень забавно, что я его читал когда-то давно, уже забыл, так знаете, вообще, как-то, не знаю, как-то оно прошло так сквозь меня, да, я основную идею понял, да, типа мир там он весь такой, в общем-то, коммерциализированный, в жизни нету смысла, и все мы страдаем фигней по жизни. Но вот сейчас я прочитываю это произведение, и оно как-то вот западает мне в душу, как будто что-то, какие-то ветерочки теребонькают колокольчики моего сердечка, что, собственно говоря, не может меня не радовать. Хотя это меня не радует, а скорее расстраивает. Вот. Значит, что, собственно говоря, меня именно задело, да, это видно в названии этого видео. Если все-таки вы живой человек, вы могли прочитать тайтл, так называемый, что все люди — это обезьяны-космонавты. Я, с вашего позволения, точнее, со своего позволения, прочитаю этот потрясающий отрывок. В углу кухни обезьяна-космонавт присела на растрескавшийся линолеум и изучает себя в карманное зеркальце. «Я — кучка поющих и пляшущих испражнений мира», рассказывает космическая обезьяна зеркалу. «Я — токсичный побочный продукт творения Господнего». Другие обезьяны-космонавты бродят по саду, что-то собирают, что-то убивают. Положив одну руку на дверцу морозилки, делаю глубокий вдох и пытаюсь сконцентрировать просветленную духовную сущность. Роса на розах, радость зверьков Диснея. Такое ранит. Морозилка уже открыта на дюйм, когда через плечо заглядывает Марла и спрашивает: «Что на ужин?» Обезьяна-космонавт рассматривает себя, сидящую на корточках в зеркальце. «Я дерьмо и ядовитые человеческие отходы мироздания». Боже, последняя фраза, она потрясающая. Я закончил читать отрывок, а то я так не обозначил, скажем так, кавычками своеобразными, где я что-то начинаю. Но я думаю, вообще всем насрать, мне тоже. Вот. Да, действительно появились какие-то мысли, но какая-то новая такая метафора зазвучала у меня в голове по поводу бессмысленной жизни. И действительно мы рождаемся, да, и умираем. И это два факта, которые точно и конкретно существуют в нашей жизни. Все, что между, это вообще какая-то херня. То есть мы как будто между этими двумя пунктами назначения мы как будто развлекаем себя целую жизнь, да, там все там, не знаю, кто сколько живет, кто живет и 20, кто там 60, кто 80. Вот, то есть там все наши какие-то представления о правильности жизни, о том, что мы должны делать, о том, что такое правда, что такое ложь, что такое хорошо, что такое плохо, это все бессмысленно, потому что, в конце концов, даже самый законченный алкаш, он закончит жизнь ровно так же, как и человек, который, потратил все свое время на достижение каких-то высот, там, да. То есть великий писатель Чак Паланик также умрет, как и, не знаю, какой-то бомж, которого никто не знает, бомж Вася. Или так, как я, вот вообще без презрения. Типа, вот мы все закончим одинаково, вот все люди, мы все умрем. И это, довольно потрясающе, потому что, этот факт, он разрушает шаблоны нашей жизни. Вот вы задумайтесь, мы постоянно живем, да, вот мы рождаемся, это вот когда в момент рождения эта обезьяна-космонавт, она как бы, засовывается в ракету, да, то есть ее какие-то ученые, доктора засовывают в ракету, да, и надевают на нее скафандр, и она летит на ракете ввысь, да. Вокруг мигают какие-то красные кнопочки, там что-то происходит, да, то есть обезьяна летит в космос, и она не понимает смысла происходящего, она просто видит вот какую-то оболочку, то, что все мигает, ей, может, за какие-то деньги предлагают
Ну, за большие деньги ей предлагают, не знаю, такие более красивые кнопочки, например, с яблочными такими символами, да, вот. А какая-то обезьяна просто, она там раздолбает свой скафандр, да, и просто будет, не знаю, в своих фекалиях всю жизнь утопать. И, в принципе, ну, пофиг, ну, мы не знаем, на самом деле, какая цель у обезьяны-космонавта, да, потому что мы не знаем цель своей жизни, зачем мы живем, для кого вообще, типа. Кто-то скажет, что для продолжения рода, там, да это все дресня, типа, господи. Ну, типа, когда мы выпускаем в жизнь нового ребенка, да, когда мы рождаем нового человека, мы обрекаем его на такую же неизвестность, на такие же страдания, такие же муки, которые испытываем мы сами. А еще, ну, что самое ужасное, да, то есть мы-то умрем, ну, то есть наш цикл закончится, да, в нормальной ситуации, и ребенку нашему, да, то есть вашему, не знаю, чему угодно, придется хоронить своих родителей. И это считается, ну, нормально, в самой лучшей ситуации. То есть ему приходится проходить сквозь болезни, ему разобьют сердце, ему харканут в душу, он поймет, что там, не знаю, может, ему нравится рисовать, но он не художник, ну, точнее, у него не получится стать хорошим художником, и не получится лутать на этом бабло, вот. И то есть, ну, тоже, когда мы рождаем ребенка, то есть это мы засовываем ту же обезьяну-космонавт ракету, и она летит без смысла, без какой-либо цели. Вот. И она, ну, для того, чтобы себя как-то, не знаю, развлечь, наверное, может как-то осмыслить свое существование, обезьяна-космонавт, она придумывает себе какие-то абстракции, там, что такое добро, что такое зло, что надо жить в социуме, что такое социум, что мы должны как-то, не знаю, вместе формироваться в семье, там, и путешествовать, не знаю, развиваться, то есть вот заниматься вот какой-то такой ахинеей. Придумаем себе любовь, хотя, ну, по факту любви не существует. Ну, то есть ни один человек, ну ладно, бывают люди, которые там теряют свою любовь, да, и потом выпиливаются, но они, ну, как бы дурачки. Просто если они подождут какое-то время, то они обнаружат, что, ну, можно найти такую же любовь, а может гораздо лучше, с любой точки зрения гораздо удобней, вот, через время. То есть, ну, как бы тут надо подождать. Вот, какие-то физиологические потребности мы у себя прокачиваем, да, то есть обезьяна-космонавт, допустим, она не согласна просто есть хлеб и запивать ее водой, да, то есть там какие-то фрукты, там, мы уже придумаем какой-то салат, там, я не знаю, с кунжутом, манго и куриной печенью, вот, с авокадо и плодами кактуса. Ну, то есть, ну, как-то добавляем разнообразие в свое питание. Вот видите, уже даже запинаюсь от некой душевной смуты. Вот. Мы постоянно стремимся к какому-то уважению в социуме. Хотя, господи, социум, это же, ну, вообще дресня. Люди, они, ну, в своей массе они тупые, они готовы покупать, не знаю, айфоны, ну, то есть, ну, совершать какие-то необдуманные поступки, вестись на поводу каких-то, не знаю, у лидеров, там, допустим, вот, тупость социума доказывает то, что кучка умных людей, да, там в 30-е годы в Германии, они захватили власть и сказали, что, если ты убьешь еврея, то это типа, круто, потому что евреи, как бы, они во всем виноваты. Ну, то есть это я про нацизм говорю и про Гитлера, да. И то есть социум они убедили, и люди как бы считали, что это норм. Да, были не согласны, но большая часть подстроилась. Вот. Ну, это как бы, показывает о ценности социума как бы в жизни. Вот. Ну и что как бы с этого следует, вот со всего, что нет любви, физиологические потребности там, кроме базовых, там, в принципе, это хуйня тоже. Ой, прошу прощения за это слово, но я пытался не материться, но у меня не получилось, поэтому уберите детей от голубых экранов, если такие есть. Вот. Короче, что я хотел сказать? Да, что в выводе, что нам, типа, тікати в ліс, як то кажуть? Нет, зачем? Мы просто можем, оказывается, жить, как мы хотим. Вот реально, все представление в нашей жизни, оно
может исходить из наших желаний. И вот некий гедонизм, да, то есть вот мы возьмем, допустим, Оскара Вайлда, да, и проследим за его жизнью, что человек, как бы он жил, ну, и пытался получать удовольствие, вот во всех ее аспектах. То есть, ну, некий гедонизм, он имеет смысл, как бы, быть. То есть, мы обезьяны-космонавты, мы вообще не знаем, нахера мы живем. Но при этом мы, как люди, мы не хотим жить классно, мы хотим как-то, мне кажется, страдать, ходить на работу, ходить, не знаю, заводить семьи, ну, то есть, если, ну, под социальным давлением, потом эти семьи разрушать, бить друг друга, не знаю, воевать, но при этом, ну, это такая тресня, никому от этого хорошо не бывает. Вот вселенная от этого, ну, как бы, не лучше, не хуже, да и тебе от этого хреново. А вот если мы будем жить как хотим, это, я думаю, порешает, ну, многие аспекты нашей жизни. Но одно дело это вот так вот красиво трындеть в микрофон, ну или некрасиво, не знаю. Другое дело это все-таки, наверное, сделать. Поэтому, не знаю, кто вот слушает меня, я желаю вам все-таки жить хорошо. Жить так, как вы хотите. Вот по тем представлениям хорошей жизни, которые у вас сформировались в голове. Вот. Всем хорошего вечера или утра. До скорых встреч, я надеюсь.